Родители юных амурских спортсменов беспокоятся, что их детям скоро негде будет заниматься. Областная детская юношеская спортивная школа переходит в ведение Министерства физкультуры и спорта. Раньше она относилась к Министерству образования. Многие считают, что из-за смены статуса сократится и число тренеров и воспитанников, которые сейчас учатся в школе. Оправданы ли опасения родителей, выясняла Светлана Сотникова. За два года в спортшколе восьмилетняя Катя научилась многим трюкам. К участию в Олимпиаде она, конечно, еще не готова, но перспективы есть. Ведь теперь она учится уже не в просто спортивной, а в школе Олимпийского резерва. Мне нравится на гимнастике потому, потому что здесь у меня получается на шпагат садиться, растяжка хорошая. Мы прыгаем на батуте, на турниках занимаемся. Мне нравится делать сальто. Это самый оснащенный гимнастический зал в области. За последние два года здесь появились все необходимые для занятий тренажеры и снаряды. Помимо гимнастики, в областной детско-юношеской спортивной школе обучают карате и легкой атлетике. Сейчас здесь занимаются 700 детей. Дети приходят в основном, потому что им интересно, здесь весело, это не травмоопасно. То есть все, что есть на детских площадках, есть здесь, но под контролем педагогов, которые вовремя, если нужно, поймают, если нужно, подскажут. Ну и, конечно, развитие для детей, потому что это и гибкость, это и сила, здоровье. Регулярные тренировки могут прекратиться, опасаются родители юных спортсменов. Изведения, минобразования, школа перешла к Министерству физкультуры и спорта, поэтому пока вопросов у родителей больше, чем ответов. Не станут ли занятия для их детей платными? И если, к примеру, ребенок не попадет в сборную, сможет ли он продолжить заниматься? Мы боимся, что наши дети окажутся на улице, потому что садовая, отдавая данное здание в школе Олимпийского резерва, да, Министерства спорта, это все делается только для узкого круга детей. То есть остается, условно говоря, там, ну, 100 человек, которые непосредственно находятся в команде области, и все. А куда 600 детей уходят? На улицу никого не выгонят, успокаивают в Министерстве физкультуры и спорта. И вообще, говорят, это излишние волнения. О смене статуса спортшколы было известно еще в прошлом году. Это постановление федерального значения. Все детские спортивные школы страны должны перейти в ведение спортуправлений или министерств я хочу успокоить всех родителей вот то что дети заниматься будут бесплатно потому что у нас образование и дополнительное образование это бесплатно и все детки которые занимались в этой школе они также будут заниматься и все тренеры которые там работали также будут работать сейчас занятия в школе продолжаются в обычном режиме не изменилось ни расписание ни количество тренировок светлана сотникова роман юдаков новости дня информационное агентство портамур